такие друзья мои, мы у нас продолжение. на, оде... на одежду персонажей. Потому что у нас осталось 4 рядка. Так что Да Ведь тут у нас раздел с курточками, я буду оценивать каждый предмет. Кстати, вы просто поднимитесь. Сейчас я вам покажу. Вот это просто давите, я вам с платочками. Так, ну, смотрите, ну, вот это красивенько. Кстати, мне вот этот свитерок очень сильно нравится. советую вам брать, если вы играете в эту игру. Дальше. У нас есть такая не знаю, что это, как кофточка, чешуя. Я даже не знаю про всю штучку, как это сказать. Кстати, смотрите, а вот это можно для бабушки одеть, взять вот например, вот такие... Ну, ладно. Ну, мне кажется, это очень сильно для бабушки перейдет. Эта кофточка вообще моя любимая. Да. Опять же, не знаю, я хочу Эту кофточку можно удить домашней, типа, домашней кофточкой. Вот тут просто дома можно строить. а короче, заходы. но это уже будет в следующем видео. М -м, точно на все. Тут вот у нас вот такой свитерочек Радужный лица, я думаю, больше для... для, цих... для девочек, чем для мальчики Ну, не вот такой тоже свитерок. Можно для бабушки взять, чтобы создать им дальше. Господи, ну что ж вы такие проблемные? Ну, я... отут у нас платіжка, дивіться, я... тут мені треба дуже багато коментувати, так що. Зараз вам клацаю, можете подивитися. Кстати, ось тут є для беременних. Тобто, дивіться, просто дивіться, як воно красиво буде, ще якщо взяти. Дивіться. Ну, прикольно же, реально. Далі переходимо к обуві. Начинаем из носочков, пожалуй. Девиц, тут у нас все обычные носочки, есть вот такие радужные. И, <coughs> и вот такие. Кстати, девицы, вот эти дуже милые. Мне кажется, для нового года все тоже нормаленькие, но ну, те такие полосатенькие. Переходим к черевичкам. У нас все вот такие, ну, это обычные такие, дома походить, куда-то выйти. Это уже, пля... уже, прям, наверное, в магазин, в центр куда-то там. Блин, ну, эти, а наверное, мне кажется, не упишутся никуда. Вот а эти точно для каких-то балев. Ну, а эти не знаю. Но а эти, может, для лита шлепка дешевле. Кстати, вот а эти носочки вот а их подходят. Ну и также еще такие. І сзади ще такі штучки можете взять для персонажів. Если ви там роботите граф у дракулу, можете таке взяти. Якщо хочете собі якогось крутого персонажа, можете взяти отаке от крилочка. Ось таку радугу взяти можна коротше, куча всього. Ладно, тепер давайте у нас ще є время. Три минути ще можемо це подивитися. Дивіться. Вот того я и не хочу показывать, вы просто видите, ну. <coughs> Кстати, вот это можно для фермала взять, просто подивитесь. Даже есть такие. ребят, кстати, дивитесь, тут вы еще можете сережку взять. Может, а вот такие даже с клубничкой есть. А для тела тут я уже добылся всякие сумочки. Дивіться, оце дуже прикольна з жопкою. Нам ще, кстати, додавали ці рукавиці начебто. Я просто помню, коли я заходив, начебто їх не було. Або показалось мені. І оце теж, ось так, от на шийку. Ну, це для доктора. Ладно, от на цьому, в принципі, я думаю, і закінчувати будемо, мої друзі. Так що ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім до зустрічі! Пока-пока! Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. Пока, друзья. Пока-пока.